Вот таким образом мы проходим и отрабатываем всю поверхность. Мало, часто, в шахматном порядке. Вот такие популы. Вот популки, они настолько маленькие должны быть, да? Да. Удивлены? Ну, нет, они должны быть вот такие. Очень важно, вот еще что, мы об этом не поговорили. Шприц 2 мл, вы не задали вопрос. Насколько вы, да? Если есть показания лицо, шея, декольте, кисти рук, то есть у нас есть потребность в большом объеме, тогда мы берем 2 мл. Ну, экономически просто выгоден нам будет. Но я вас очень прошу, не надо делить шприц на 2 пациентов. Не надо делить шприц на маму и дочку, если они пришли делать процедуру вместе. У нас есть шприц 1 мл. Да? Не хранится гиалуроновая кислота в холодильнике до следующей процедуры. Категорически. Или кто-то хранит из вас? Не хранит, но я слышала, что хранит именно вот то, что который в школе давно работает и закончила даже медицинское образование тоже. Кому я делала, она говорит, для нее хранила на холодильнике, именно то, что который используют. Это нельзя. Это первый курс медицинского училища. А утилизация лекарственных форм, находящихся в шприце. Вы вскрыли, он не стерильный, все. Ну себе вы будете это вводить? Себе вы положите это в холодильник? Нет, конечно. Вряд ли, наверное, да? Также и стабилизированная гиалуронка, когда говорят, а надо доколоть чуть-чуть. Надо колоть так, чтобы не надо было докалывать, чтобы сразу был результат виден. Или выбирайте объемы препаратов, чтобы потом можно было докалывать.